Начинаем разбирать задачи. Если процентная ставка 20, то это означает, что сумма повысилась в 1,2 раза. И вместо того, чтобы каждый раз считать проценты и проценты от числа и потом прибавлять к тому, что вы положили, можно просто умножать на 1,2. Допустим, в данном случае на 1 плюс p делить на 100. Мы будем это называть а. И нам будет формула пригождаться достаточно часто в кредитах, в каждой задаче. По кредитам будет пригождаться этот жид, и ставка не меняется, то через n периодов и вы не изымаете прибыль. Начинаем разбирать задачи.